Юлія Колеснік, доброго ранку. Вам інструктор з аеройоги в нашій студії. будемо власне і дізнаватись, Ну принаймні для початку, що таке аеройога. Зараз дуже модно і популярно займатися йогою, вважати себе такими людьми, просвітленими, високодуховними. Аеройога в чому її особливість? Более модно, що просто коврик, коврік, щоб було видно, що я Та, йому, що, да? що таке йога так також для кого-то важна. На самом деле, аеройога – аеройога. такая эволюция, можно сказать, обычной классической йоги, потому что в аэро-йоге, кроме того, что мы используем э, стандартные классические асаны на коврике, также у нас есть вспомогательный инструмент, э, а именно гамак, Это э, такое приспособление, которое э, подвешено к потолку, он, собственно, так и называется, воздушный гамак. И некоторым он помогает, некоторым он усложняет, если надо, асаны. И с помощью него мы подвергаем свое тело такой дополнительной нагрузке, ищем баланс. Ну, То можно сказать, что аэро-йога – это какой-то более сложный вид йоги? Mm -hmm. Я бы не сказала, что он более сложный, скорее он более интересный, и даже те, кто практикуют йогу уже достаточно давно, э могут найти для себя что-то новое, да, может быть на коврике уже все изведали, что могли, то есть здесь это совершенно новое ощущение, здесь мы подвергаем свое тело э различным перевернутым асанам, которые может быть кому-то сложно сделать на коврике, а в гамаке мы это сделать сможем, то есть где-то э Упрощает, а где-то усложняет. Вот тоже в гамаку вы не просто валяетесь, не просто отпочиваете, а вы. конечно, кон... валяемся. И валяемся дальше. тоже, летаем тоже. То есть это весело, это познавательно, это интересно. Но прежде всего мы не забываем о том, что это все-таки йога. Тож аеройога дійсно для того, аби відчути себе у польоті. Справді місце, де навчають літати. Да? Чому ще що ще дає аеройога? От саме не йога на ковриках, не звичайні асани, а ось такий ускладнений варіант. А, такий слажня варіант, як я вже сказала, допомагає найти баланс. Здійсь. То есть много сейчас стилей йоги, где мы используем какие-то вспомогательные предметы. Это могут быть кирпичи, спина, ой, спина, стена, ну спина тоже, конечно же, используется да, в йоге. Да, э, веревки всевозможные. С помощью гамака мы также, мы можем уже на первом занятии э, новичка... Э, Цегуя. <laughs> Нет, да. новичкам мы, мы можем предложить новичку уже испробовать себя в перевернутой позе. Э, гамак помогает нам усилить вытяжение, он помогает нам найти баланс, помогает нам м, успокоиться, потому что шавасана в гамаке это тоже, это нечто. Собственно, за, за шавасаной к нам многие приходят. И выполняете вы вправо <как> под э, такой самый, под музычный супровод, так? Для того, чтобы максимально релаксовать. Да, да. Каждый инструктор подбирает свою музыку, это могут быть мантры, либо просто релакс-музыка. Можно заниматься и в тишине, также у нас проходят э, всевозможные мастер-классы, где в тишине, да, не очень. Нет, у меня даже вот такое запитание выникло по ходу разговора, как взагалі, чи были такие навіть ситуации, когда кто-то в гамаку засынал. А, я думаю, вас заплутаться. Это не то, что были ситуации, такое регулярно происходит. Это означает, что это детило досягнуло полной Йога без шавасаны, это обычный фильм. Да, обязательно мы заканчиваем нашу практику Шавасаной, Шавасана в гамаке, где тело Будто растекается, ты полностью расслабляешься, ты никого не видишь, не слышишь. Слышишь голос инструктора и музыку. И люди после рабочего дня, конечно же, часто засыпают. То есть, когда им говоришь, давайте медленно возвращаемся в свое Прокадаем тело, так, мы смотрим на неподвижность, домой. неподвижность в гамаке. Но мы этих людей не трогаем, они себе Только досыпают. можно поспать, зарушиться на ночь на вечер тренирования. Конечно, да? О, прикольно, конечно. Не все подобаете. для вас это Юля, а для початкивцев такие вправы не будут, навпаки, не расслабляющими, а больше напружливыми? Дело в том, что здесь в любом случае используется индивидуальный подход. Мы не дадим новичку сразу какие-то резкие сумасшедшие асаны, да, которые делают уже опытные наши ученики. Поэтому все, все с индивидуальным подходом. Не будет, я думаю, сложно, это будет даже интересно, как многие приходят, делают какую-то асану в гамаке и говорят, боже, я даже не думал, что я вообще такое могу. Не знали, да, так? что у меня там руки, ноги вообще так выгибаются, да, и они сами себя удивляются, есть всегда куда расти, они смотрят на других, которые занимаются, может, тоже уже не так уж и давно, и что они умеют, и для них это стимул. Чи потрібна якась попередня фізична підготовка? От людина наскільки має бути натренованою для того, аби прийти і зуміти виконати абсолютно, пра? абсолютно з будь-яким рівнем підготовки, і навіть абсолютно без нього. можно к нам прийти и стать тут же подготовленным. Из устойчивого вопроса, сколько выдерживает гамак вообще? То есть какого кабанчика туда можно? Любого кабанчика. Да, есть да. там. Да. Хоча -то там есть ограничения, йога. но таких людей я в Запорожье не видела, uh -huh. <laughs> которым uh -huh. можно применить это ограничение. Йога кроме того, что помогает расслабиться в лекувальных каких-то стилях, можно использовать эти занятия? Конечно. У нас приходят люди с проблемами позвоночника, с проблемами проблемами суставов, также вот кто может быть там стесняется, они э, берут индивидуальные занятия с, со своей индивидуальной проблемой, да, работает инструктор, составляет комплекс специально под человека. Либо если это э, проблема со спиной, которая, ну, наверное, процентов у 70 имеются да, это и сколиоз и могут быть и грыжи и абсолютно разные проблемы. То есть люди к нам приходят и они замечают, что что все идет на поправку. Вот даже после первого занятия мне часто говорят, вот может это как бы это не то, что похвала, ну, люди тогда говорят, что вот почувствовали, как осанка улучшилась, да, хочется расправить плечи. Потому что мышцы расслабляются, убираются зажимы, увеличивается пространство между позвонками и позвоночник вытягивается. Юли, то в Запорожье это популярный вид йоги на сегодня? Багато людей про него знают, <свист> адже не так много и студий. Ваша студия єдина за йоги, так? Она единственная, у нас в Запорожье их две. То есть Алина Охотникова ⁇ это руководитель нашей студии, и у нас две студии, одна на бульваре, вторая на лермонтова И э, вообще в Украине стиль Уната воздушной йоги. Э, мы единственная студия в Украине, которая вообще имеет лицензию на преподавание. То есть не в Запорожье, а вообще в Украине. Потому что много стилей всевозможных. Это антигравити, аэро-йога. Э, они все, может быть, где-то какие-то элементы. Парагу есть, но куются, это где-то больше фитнес, может быть, да. Где-то больше развлечения, там, под какую-то музыку такую. кардинальную. Э, Здесь йога, да. У нас сертифицированные инструктора этому стилю больше 10 лет. І э, придумав її как би основатель та Мішель Д'Артаньяк і із США. І вони дивно, наша... що в Україні так вот вона не настільки знана, не настільки відома. Навірно, ну, а ось пора. якщо говорила про людей не надто підготованих, які mm -hmm. ну що аеройога в принципі не вимагає якихось серйозних підготовок попередніх, тоді запитання логічне щодо занять для дітей чи дітям під силу такі вправи, такі асани і виконання йоги ще і такої повітряної. конечно, даже более того, детям это очень интересно. у нас много детских групп и в одной, и во второй студии, и и они абсолютно все полные, потому что дети приходят, начиная от 5 от шести лет, но ну, будут еще группы для более маленьких детей, для таких дошкольнят. им очень нравится, им очень нравится кататься, резвиться, но плюс ко всему мы даже с детьми не забываем о том, что это все-таки йога и Родители замечают, как у детей вот у них излишняя подвижность, да, то после йоги они все равно у них также есть шавасана, как и у взрослых. И они э, все-таки более уравновешенные становятся, более сбалансированы. И видно, как вот они тоже стремятся, стремятся, они узнают, они спрашивают. То есть их интересует не просто покататься, как на качельке, а они uh -huh. действительно... То они понимают, что это действительно занятие, да. действительно право. Да. Чи не работать с детьми? Адже это... Насколько это травматично, небезпечно? Травматично, наверное, абсолютно все. Можно просто шагать по улице и травмироваться, да. Здесь нужно понимать, опять же таки, что это дети. Им объясняется с самого начала, то есть все меры предосторожности, инструктор обязательно следит за детьми, плюс у нас группы небольшие. В студии, чтобы более индивидуально работать с каждым учеником, и взрослым, и маленьким, у нас семь гамаков. Але место абсолютно выстачает, все да. почувствовать овил, но для того, чтобы, ну вот в нем уж можно крутиться, ну, развертаться. Можно. Для этого ну, взрослые понимают, где, где нужно, где не нужно, что здесь резкость какая-то, она неприменима, да. Йоги у нас все плавно. Дети тоже, э, изначально, может, они там хотят покататься, порезвиться, но понимают инструктор, строго инструктор авторитет, поэтому. Все. Ось власне як довго і яким шляхом потрібно йти для того, аби стати інструктором за аеройоги? Якщо ви говорите, що в Україні це ну доволі складно, але ви маєте ліцензії і сертифікати, то яким чином можна здобути ось саме це звання? Не просто позайматися його, а позайматися для того, аби в подальшому передавати комусь цей досвід? Ну, во-первых, для этого нужно желание, нужно любить йогу, нужно самим заниматься йогой. Это не то, что просто пришел и начал делать физические упражнения. Это Действительно, это образ жизни, это не не просто спорт. Ну и плюс ко всему, в идеале, конечно, нужно иметь образование. Это может быть образование, как там у нас физ, физ либо реабилитация, да и либо йметь хороший опыт заняття йоги, ну все одно желательно, образування, все таки мати. Ну, на щастя, є сертифіковані спеціалісти зай-йоги в Запоріжжі. Ось Юля, одна з них. Дякуємо величезно за те, що прийшли. Сподіваємося, що якомога більше людей дізнаватиметься про такий вид йоги, і дійсно розвиватиме своє тіло саме за допомогою польотів. Ну а зараз ви почнете просто голосно приплямкувати, облизувати пальці, так що на кухню збіжаться усі домашні, адже далі. Далее будемо з полінкою готувати смачний салат із сиром, шинкою та печерицями. Приєднуйтеся до малюківку харчуків.